Добрый день, друзья. Понимаешь, чтобы вот у нас глаза все время... Давай так, окей. Самое сложное, ненавижу вот этот... Так я это скажу. Всем привет. Добрый день, друзья. Мы сегодня с вами в Кто центре. втопил? Можно узнать? Где ты можете? Добрый день, друзья. Я его вот так вот буду сдерживать. Всем привет. Привет, друзья. Мы сегодня с вами в центре событий музыкальной индустрии на выставке Hi-Fi High-End Show. Куча классной музыки, классных людей и много-много всего нового и интересного. Погнали смотреть. Погнали.